Дай смена. Начинаем наш новогодний турнир. Новая волна, в котором принимают участие спортсмены клуба Европа, а также... Представители клуба ИПОМ город Киев. И терраспольская Дю США борьбы и бокса. И клуб боевого самба город Террасбург. Внимание, юноши! Значит, вы знаете регламент соревнований, кого вызывают первым, выходит с правой стороны от арбитра. Арбитр находится лицом к столу главного судьи соревнований, поэтому будьте внимательны, готовьтесь на схватке заранее. Форма одежды дзюдоги под кимоно э, футболки, футболки белые только у девочек, носки снимаем. После схватки вы можете одеваться, приводить себя утеплять всевозможными куртками и так далее. Кого вызывают первым, одевают отличительную повязку. Внимательно слушайте фамилии победителей, чтобы отмечено в протоколах была верна фамилия, кто победил. Если вы случайно вышли не с той стороны. Такое бывает. Поэтому внимательно слушайте, и родители тоже реагируйте, помогайте. В случае неверного объявления победителя давайте сигнал. Итак, время встречи одна минута. Все оценки будут выводиться на табло. Приучайтесь следить за электронным табло и отличать, различать оценки, которые помогают вам победить. Итак, все приемы дзюдо разрешены, кроме бросков с захватами за ноги. Вы уже знаете, посадки опасные, развороты в сторону э, контрприемы, развороты можно делать, и броски с колен тоже запрещены. Также запрещены удушающие болевые приемы. Итак, э, первыми стартует возрастная группа 2005-2006 годов рождения. Э, татами номер один. 17 килограмм. Все юноши этой категории Сорока, Лендл, Вьюн, Шевчук, Скурихин и Кияненко, Настя. Все перейдите на первый татами, находитесь там. Итак, в принципе, мы начинаем. Те, кто будет бороться на втором татами, вам тоже сделают объявление, чтобы вы находились на своем татами. И будьте внимательны. Рейн, все. Всем удачи. Два шага назад.

группа, 2005-2006 год рождения. Первое место занял Сорока Тимур. Второе место Владислав Скурихин. год рождения. Чемпионом весовой категории 25 килограмм стал Гиви Садзе. Второе место Александр Скурик. 2 килограмма. Чемпионом стал Владислав Паватпатилюк. Второе место Ника Аблоте. Третьими стали Дмитрий Билев и Вадим Кинев. Ты кто